когда я ее термопастой смазал, ну, просто когда-то не было. Бать ты, сука. Заебись. Хуею, бля. Я проходимец, та еще сволочь. Зачем вам, мама, такой сыночек? Да нет, мне ваша дочь даже очень. Но решать женитьбу я не уполномочен. Такие вопросы у нас решает отчим. Да только он сидит в тюряге, та еще сволочь. Да вы просто гляньте в мой паспорт. У меня же образование Ты что задом подаешь? Мне вот это нравится. С-316РО. Через радости слезы мы проложим. Вы превышаете допустимую скорость. И за все слабо и останутся в песнях наши лучшие годы. И останется в сердце. Сейчас поедем, отпустили, ребят, Блять, танков нахуй, я не знаю, куда паркануть. Сука! Сон, блядь, ебучий. Манчестер Сити, в сообщении официального Интер-клуба, в среду 5 ноября организована встреча с горожанами на Этихаде. Вместе с командой
в связи с тем, что вот сейчас идет вот это вот эбола, просьба всем обратиться в поликлинику и сделать прививку от гриппа. Не могу понять, как бы грипп и эбола между собой связаны. Когда будет принято решение о его создании. Об этом, как передает ТАСС, сообщили в пресс-службе компании. По результатам внутреннего расследования действия... Блять, твою мать, ебаный ты в рот, сука, блядь. Адекватными сложившейся обстановке. Видишь, какие ситуации бывают? Ой, Видишь? Объезжать. Его ударил. Объезжать. Вась! Куда ж ты несся-то? Причем это видно было? Нихера! Он вообще не смотрел. Я записал это. Первый раз. Смотри, сколько машин разбилось.